А ось наш наступний конкурсант робить ставку на свою групу підтримки. Ігоре Вадимовичу, ми вас любимо. Повз такий напис на асфальті. Щодня прямує на роботу наш наступний герой, учитель музики в невеликому українському містечку Нова Каховка. Ігор Вадимович, учитель від Бога. Ми називаємо його не просто приподавателем і виконателем, а продюсер, Константин касатінілаз зі своїх студенток, 19-річний вчитель музики, робить справжніх дів. Він не лише ставить їм голоси, але й міняє стиль одягу, зачіски садить на дієту. Знаю э, с их уст, что их одногруппницы говорят, ой, ты ему, наверное, нравишься, поэтому он тебя взял в группу. На новый день Святого Валентина наш герой отримав 46 валентинок. Если Игорь Вадимович пройдет в группу Константин Меладзе, мы никогда его не забудем. Спрячешь губы валую помаду, И глаза запрячешь в темные очки, И Пойдешь туда, куда не надо, Лишь бы ты вернулась на свои круги, Но нелегко, необычайно Невозможно подобрать слова. поет. Он шикарно а -а -а -а. поет. Лишь бы не вернуться на свои круги, но Шага, не грусти! <свят> так! А вот я не против, чтобы пели мои песни. Вот Спасибо. Так, да? <свят> Это, между прочим, Игорь Корчагин. Игорь, тебе 19 лет, я правильно понимаю? Да. И ты учитель музыки уже. Руководитель шоу-группы вокальной. Ух ты! Почему ты выбрал именно эту песню Полины Гагариной? Потому что она самая хитовая. А. Сейчас, по крайней мере, это точно. Потому что Полина Гагарина как вокалист нравится вообще. А, а как девушка? Нет. Нравится вообще супер. Хорошо. Берем. Но кто бы мог предположить в этом довольно сдержанно одетом молодом человеке этот необузданный характер мужчины. Как-то... Голос, зажег, а? голос э, очень сильный. И высокие ноты такие. Все-таки женская да. партия. Я все взял, все молодец. Мне прям очень понравилось. А ты что думаешь, Волос? Я думаю, что прежде всего надо снять вот эту штучку, брошку. И прости уж за это, потому что ну, пацаны уже не носят такие давно. Это мой, можно сказать, оберег. А вообще задоров тебе хватает. Очень такой задорный ты человек. Ах, Анечка, Анечка, если б ты видела, если б ты это видела. Ну, мы расскажем тебе, как это было. Константин Меладзе. Вы приехали из далекой и глубокой провинции, приехали на эту большую сцену со сложной песней. Петь песни Полины Гагариной это почти то же самое, что петь песни Сергея Лазарева. Также сложно и, и очень мало шансов, что это дотянет до оригинала. Вы хорошо спели. И вы, в принципе, хорошо поете. У меня есть вопросы э, к вашей внешности. Подавать себя стоит, мне кажется, гораздо более тщательно и продуманно. Иначе мы можем не заметить ваших хороших качеств. Вот за такой несколько старомодной э, оболочкой. Современные молодые артисты все-таки выглядят не совсем так, как вы. Константин. И тем не менее, вы или говорите «да», или говорите «нет». Пожалуй, да. всем. Спасибо. всім. Енергія учениць Ігоря Вадимовича спрацювала на відстані. Його мрія здійснилася. Він став учасником другого туру.